Здравствуйте, дорогие друзья! Хочу всех вас поблагодарить, что вы в такое непростое время находите 8 минут для улыбки. Благодарю вас. Да, большое вам, конечно, спасибо, что вы подписываетесь, подписываете своих родственников, знакомых, друзей, ставите лайки и пишите комментарии. Да, вы же помните, что один из ваших комментариев может оказаться призовым. И, конечно же, не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы мы встретились с вами завтра. А мы начинаем. Ночь, кровать. Фима с Сарочкой спят, и вдруг Фима начинает. Сара его бах в бок. Фима просыпается и говорит: ай, Сара, я тебя прошу, когда я храплю, ты меня не толкай в бок. Я же сбиваюсь и начинаю сначала. Сидят два друга, общаются между собой. Один говорит после длинной паузы: да, Серега, вот так всегда. Счастье быстро заканчивается. А почему? Да потому что надо было сразу литр брать. Муж сидит на кухне и лениво ковыряет макароны. Жена суетится вокруг него и поворачивается к нему и говорит: Коленька, а вот скажи, ты меня любишь? Говорит: фух, а смотри, Галя, на протяжении всей жизни ты мне говоришь, ты меня любишь, ты меня любишь. Ты бы хоть раз задала вопрос: люблю я, блядь, макароны. Мужик едет на Volkswagen Golf, и быстро едет, проезжает мимо полицейского поста, и вдруг слышит резкий свисток, поворачивает голову, смотрит, на него бежит с пистолетом полицейский. Тот резко по тормозам, к нему подбегает полицейский, он говорит: что случилось? Он говорит: да ничего не случилось, просто я тоже хочу купить себе Volkswagen Golf, так говорят, у него тормоза слабые. В реанимацию привозят мужика, и у него между лопаток нож торчит. Подходит к нему врач, говорит: ну что, больной, больно? Тот говорит: нет, так не больно, только когда смеюсь. Парень собирается к своей девушке в гости, а звонит ей и говорит: Алюся, привет, я еду к тебе. Какой у тебя номер квартиры? Она говорит: ой, ты знаешь, так сложно. Давай так, я тебе расскажу, как меня найти. Значит, ты заходишь во двор, смотришь, посредине стоит елка, посреди двора. Ты становишься к ней спиной и идешь прямо. Говорит: Люся, подожди. Елка круглая. Скажи просто, какой у тебя номер квартиры? Два друга встречаются, один другому говорит: эй, Вован, а что ты так плохо выглядишь? Уставший какой-то. Не спрашивай. Всю ночь не спал, с женой общался. Она же у меня историчка. Ты хотел сказать истеричка? Не-не, историчка. В том-то и дело. Всю ночь мне, блядь, рассказывала, что я сделал неправильно за последние 30 лет. Мужик постоянно опаздывал на работу. Ну и одно оправдание: проспал. Ну, начальник не выдерживает, говорит: слушай, ну сколько можно опаздывать на работу? Говорит: ну вот так просыпаю. Я не знаю, сходи к врачу, пусть он даст какие-нибудь таблетки, но не просыпай, больше все, чтобы ни разу не просыпал. Понял? Тут, конечно, понял. Ну и как сказал начальник, он действительно пошел к врачу, попросил у того таблетки. На следующий день приходит ровно в 9. Заходит к начальнику и говорит: спасибо вам большое, посоветовали. Вот врач дал таблетки. И видите, я сегодня пришел ровно в 9. Говорит: это хорошо. Где ты был вчера? Когда мы были молодыми. Друзья, давайте посмотрим меня. Когда я еще был высокий, стройный, с голубыми глазами, блондин. Смотрим. Ночь. Муж и жена легли в постель. Он начинает дремать и сквозь дремоту говорит: Свет,
Она говорит, бах его по лбу, говорит, ты дрянь, ты негодяй, ты сволочь, ты скотина. Он не понимает, в чем дело. Он говорит, что ты на меня так смотришь? Ты меня Света назвал, а я Галя. Говорит, какая Света, какая Галя, ты дура. Я свет попросил выключить. Два друга встречаются, один другому говорит, Гиви, что, ты таблетку Виагра знаешь? Виагра, что? Не знаю, что это. Говорит, это такая таблетка, ты ее принимаешь и можешь жену 2-3 раза. Говорит, успокоительное, что ли? Мужик сидит, разгадывает кроссворд. Ну и обращается к жене. Дорогая, ага, первый мужчина из 4 букв. Она говорит, Коля! Ой, нет, Саша! Ой. Приехал заяц из Польши, везет морковку. И на таможне ему говорят, Вася, надо тут порешать вопросы, надо то, надо сё. Он говорит, ну как же ж так, растаможьте мне просто морковку. Говорит, не можем, так этот вопрос не решается. Заяц думает, что делать. Смотрит, лиса бежит. Он говорит, лиса, слушай, у тебя тут связи никак. Она говорит, тихо, спокойно, сейчас все порешаем. Забегая туда, заяц ждет. Лиса выходит, говорит, ты знаешь, ничего не смогла решить. Ничего. И убежала. Тут раз волк появляется. Она говорит, волк, а у тебя какие-то связи, может, есть? Связи нету, но я легко все вопросы решаю. А ну сейчас. Пошел туда, тоже его долго не было. Когда выходит, тоже ничего не решил. Тут раз козел пасется. Заяц к нему говорит, козел. Тут говорит, что? Говорит, морковку не могу растаможить. Везу себе морковку. С тобой бы поделился. Ты как? Говорит, да сейчас все порешаем. Пошел, действительно все решил. Заяц завез морковку через таможню. Все легко и просто. Он подходит, доляху дает козлу и говорит, ну ты, козел, красавец. А как ты все решил? Говорит, да там все свои. Вот бесит меня, просто бесит. Что не могу я сказать нет в тот момент, когда надо было сказать иди нахуй. Сударь, соблаговолите извиниться, иначе мой муж вас вызовет на дуэль. На дуэль. Мне интересно, это как, по-французски на шпагах или по-английски на пистолетах? Да нет, по-нашему. Он просто даст вам по ебалу. Ну что ж, дорогие друзья, на сегодня, пожалуй, все. Но вы помните, нажав на колокольчик, вы себе обеспечили 8 минут хорошего настроения на завтра. Ну, а пока-пока.